Добрий вечір. В ефірі 34-го телеканалу Програма Погляд податкову політику традиційно називають одним із головних проблемних чинників для українського бізнесу та інвестиційної привабливості країни. Але останні два роки була проведена значна робота по реформуванню податкової служби країни. Що змінилося і що українців чекає надалі? Про це поговоримо з головою Державної податкової служби у Дніпропетровській області Вадимом Куслієм. Услій Вадим Олександрович народився 23 вересня 1974 року у Донецьку. У 2001 році закінчив Донецький економіко-гуманітарний інститут. Трудову діяльність розпочав у 1994 році Державним податковим інспектором у Київському районі Донецька. З 1996 по 2000 рік працював на відповідальних посадах податкової інспекції міста Донецьк. З 2001 по 2005 рік головний державний податковий інспектор. заступник начальника организационно розпорядчого управления, начальник управления економічного анализу та прогнозування податкових надходжень податкової адміністрації у Донецькій області. У червні 2005 року був призначений начальником Покровської міжрайонної державної податкової інспекції у Дніпропетровській області. У серпні 2006 року першим заступником голови податкової адміністрації у Донецькій області. З квітня 2010 року голова податкової адміністрації у Житомирській області, з грудня 2011 року голова Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Здравствуйте, Вадим Александрович. Не так давно налоговая служба отметила свой профессиональный, профессиональный праздник. И на торжественном собрании, собрании по случаю дня налоговика, президент Украины выразил такое убеждение, что Украине нужна современная европейская модель налогообложения. В чем суть этой модели и к чему Украине стоит стремиться? Президент Украины Виктор Федорович Янукович последовательно выступает за коренное изменение самой сути налоговой службы страны. Мы сейчас находимся на этапе реформирования, преобразования службы из фискального ведомства в сервисный центр, который будет оказывать услуги для налогоплательщиков, консультационные всевозможные по заполнению отчетности. Наша задача максимально обеспечить комфортность для плательщиков налогов, как посещать налоговую службу, так и платить налоги. Минимум давления на бизнес, максимум открытости. Одной из основных задач, которые перед нами сейчас поставлены и по которым нас будут оценивать, это привлечение инвестиций в экономику и мнение самого бизнеса о той налоговой политики, которая проходит в конкретно в регионе, например, Днепропетровской области. Приглашали специалистов Pricewaterhouse, Price которые разработали для налоговой службы Украины критерии оценки. И вот основной из, основными критериями этих оценок является прозрачность, открытость, легкость ведения бизнеса и, соответственно, привлечение инвестиций в экономику региона. Может быть, вы вот, хотя бы для сравнения скажите, в прошлом году я знаю, что президент очень похвалил налоговую службу за работу. Может быть, на сравнении вы подскажете, сколько было в бюджет в прошлом году внесено? Ну вот как раз одно из отличий того, чего от нас хочет президент и правительство, это не увеличение поступление в бюджет, то есть не фискальная составляющая, хотя, безусловно, это остается одним из главных критериев нашей службы, а именно улучшение качества обслуживания налогоплательщика. В бюджет поступления как государственные, так и местные наблюдается рост. Государственные порядка 9% по сравнению с прошлым годом, местные чуть меньше, там 4,5%. Но это не главное для налоговой службы сейчас. Главное улучшение качества обслуживания налогоплательщика и снижение затрат предпринимателя или предприятия на проведение общения с государством в лице налоговой службы. За последние два года была проведена значительная работа по реформированию налоговой системы. Что было сделано и э, как это, что это дает украинцам и насколько это отразится на рядовых украинцах? Э, ну, в первую очередь, э, внедряются, постоянно внедряются новые сервисы ну, наверное, уже набило оскомину, но я все равно об этом скажу, это электронный сервис возмещения НДС. То есть на сегодняшний день в Днепропетровской области более половины налогоплательщиков, которые получают возмещение НДС, получают его в автоматическом режиме. Мало того, что сумма НДС, которая возмещается уже, мы только на сегодняшний день больше на миллиард, чем в прошлом году отдали, абсолютно исключает участие человека в этом процессе. То есть машина сама отбирает таких плательщиков, и, соответственно, органы госказначейства возмещают им на расчетные, счета, на расчетные счета то возмещение, которое государство должно налогоплательщику. Плюс я считаю очень важным достижением то, что налоговая служба Украины пролоббировала этот вопрос однозначно, и у нас появился центр сертификации ключей. Мы абсолютно бесплатно, на бесплатной основе обеспечиваем инструментом налогоплательщиков для связи с нами, с органом налоговой службы в электронном режиме, режиме онлайн. Насколько это облегчает работу? Если можно сравнить, допустим, как раньше вы работали и вот с... ну, при Ну, более, опрещения. более 98% на сегодняшний день налогоплательщиков Днепропетровской области, налогоплательщиков, которые имеют свидетельство плательщика НДС и подают отчетность, сдают нам эту отчетность в электронном виде, то бишь не тратят свое время на перемещение, на общение, компьютер, интернет и декларация принята. Скажите, пожалуйста, насколько я знаю, что улучшение и работа все-таки продолжается. Вносятся соответствующие изменения в законодательство и идет движение в направлении вот этих отношений, упрощений между налоговиками и представителями бизнеса. Идет установление взаимной ответственности. Чуть подробнее, расскажите, пожалуйста, об этом. Ну по инициативе налоговой службы достаточно много законопроектов э, принимается, которые в первую очередь облегчают э, сдачу отчетности, упрощают саму форму отчетности как по прибыли, так по НДС. Э, э, то, что касается, э, наверное, то, что касается больше людей, э, у нас все-таки много очень э, единоналожников, так называемых. То сейчас принят законопроект, э, который ну, скажем, дает достаточно льготные условия для ведения бизнеса для таких плательщиков налога. Во-первых, существует возможность, если раньше это законодательством не было предусмотрено, идти на, то есть каждый квартал идти на понижение ставки. Раньше было предусмотрено только на повышение ставки идти единого налога. Вводит мораторий на финансовые санкции до конца 2012 года. Ну, это позволит налогоплательщикам более подробно изучить эти изменения. И ну, уже с 2013 года, когда финансовые санкции будут применяться, скажем так, не попадать в группу риска. Каким образом вы информируете об изменениях в законодательстве и о том, что вы вносите на рассмотрение? Я имею в виду, для обычных рядовых жителей, каким образом они получают эту информацию, либо могут получить эту информацию? При каждой налоговой инспекции области будут созданы, сейчас созданы больше, чем в половине, сервисные центры, которые специально, специально предусмотрены для этой цели. Там будет оказан полный комплекс информативно-консультационных услуг, будет оказана помощь в заполнении деклараций налогоплательщикам. Плюс, естественно, мы используем интерактивное общение, у нас есть форумы, где можно в режиме онлайн получить ответ на любой вопрос. Отслеживаете ли вы, как часто пользуются этим форумом и вообще насколько популярно вот это интерактивное общение? Ну, безусловно, скажем, днем интерактивное общение становится все более и более популярным. Отслеживаем мы постоянно, скажем так, одним из критериев оценки нашей работы является работа с налогоплательщиками посредством электронных средств связи. Скажите, а что э, это уменьшает очереди, допустим, э, в налоговую службу по... Безусловно, это не, не только уменьшает очереди, это дает возможность налогоплательщику потом иметь на руках э, документ, который подтверждает то, что он задавал этот вопрос и какой ответ он получил. То есть это им позволяет дальше э, вести э, свой бизнес легально и нормально. Хорошо, спасибо. Я поняла. С 1 июля начал действовать закон номер 9661, и, скорее всего, вы об этом знаете. Это изменение в налоговый кодекс Украины. В документе есть улучшения, которые крайне необходимы для упрощенной системы налогообложения. Хотелось бы Чуть углубиться, Что это за улучшение? Ну, я уже сказал, э, это в первую очередь возможность э, среди, в среди года менять свою ставку единого налога на понижение. Раньше законодательство предусматривало изменение такой ставки только в сторону повышения. Также существует мораторий на финансовые санкции для плательщиков единого налога до конца 2012 года, ну, что даст возможность налогоплательщику более подробно изучить законодательство. И, более качественно и легально вести свой бизнес. Есть, есть ли еще какие-то изменения, которые несет этот закон? Там касается налога на прибыль, наконец-то протащили норму 20% убытков прошлых лет. Ну, я не думаю, что налогоплательщику это будет в радость, потому что раньше он использовал все 100% этих убытков. Хотя логично, это логично и с любой точки зрения, потому что период исчисления прибыли у нас всегда был определен год, а период убытков был бесконечность. Их можно было перетаскивать до бесконечности. Ну, этот нормативный документ немножко подравнял государство и налогоплательщика. С, допустим, с, введением, с внедрением и введением законов иногда жители, немножечко неправильно понимая, ну, начинают что-ли возмущаться. Скажите, пожалуйста, с введением вот этого закона были ли какие-то жалобы, возмущения, какое-то недопонимание? Ощутили ли вы нет, в этой работе? Нет, нет, мы перестроили работу таким образом, что любые вопросы, которые возникают при применении законодательства, тем более это законодательство вступит в силу только с первого, ну, вернее, вступила в силу с 1 июля 2012 года. Мы, используя свои технические средства, средства массовой информации, стараемся до введения законодательства в действие разъяснять налогоплательщику, его права и обязанности. Скажите, вот в 2012 году, мы уже об этом говорили, но давайте еще раз вернемся. Сбор платежей в бюджет Украины значительно вырос в сравнении с прошлым годом. Какая ситуация по Днепропетровской области? По Днепропетровской области в судный бюджет мы собрали порядка 15 миллиардов гривен. 10 с лишним миллиардов – это государственный бюджет, 4,5 – там чуть больше. Это местный бюджет. Рост по государственному бюджету составил 9%, по местным бюджетам порядка 4,5% но это, скажем так, адекватный рост поступлений, адекватному росту экономики. То есть мы все знаем, что Днепропетровская область имеет рост промышленного производства за полугодие порядка 4%. То есть это обусловлено не усилением давления фискальных органов лице налоговой службы, а обычным экономическим ростом промышленности. Одна из задач на сегодняшний день – это открытость власти и служб. Мы об этом тоже говорили. Что для этого уже сделано в Днепропетровской области? И куда можно обращаться гражданам за консультациями, с жалобами, с вопросами? Возможно, есть какие-то контактные телефоны, которые мы у могли нас, У нас внедрен новый сервис, называется он «Пульс податковый». Туда принимаются не только звонки, которые на неправомерность действия работников налоговой службы, но и разъяснение налогового законодательства в том числе. Самое интересное в этом сервисе предусмотрено то, что на каждое обращение должен поступить реальный ответ. И сам налогоплательщик, который туда позвонил, сам только, сможет, только он сможет отменить свой вопрос на этом сервисе. То есть пока он не получит вразумительного для себя ответа, либо разрешения своей ситуации, этот вопрос его будет э, висеть открытым и соответственно органы налоговой службы будут принимать все меры в рамках действующего законодательства для решения этого вопроса может быть есть часто задаваемые вопросы э, которые ну, больше всего интересуют безусловно основу составляет это порядок проведения проверок порядок выдачи свидетельств порядок работы на упрощенной системе налогообложения то есть ну, эти вопросы мы знаем мы стараемся Заранее опубликовать ответы на них в средствах массовой информации, на своем сайте размещать. Ну, вероятно, не все имеют возможность пользоваться открытыми источниками информации. Для этого, в принципе, и работает пульс податковый. Скажите, а вот в Днепропетровской области есть ли, допустим, какой-то конкретный телефон, по которому те, кто не пользуются? Да, во-первых, на нашем сайте есть этот номер телефона. Размещена реклама по городу во многих местах мы можем отдельно дать нам нашу заставку, вы можете ее показать. Хорошо. Я знаю, что вы проводите личные встречи с представителями предпринимательских кругов Днепропетровского региона. И последняя состоялась буквально вот 25 июня. Какие вопросы волновали предпринимателей? И в целом, какие вопросы волнуют сейчас предприниматели в связи с изменением законодательства? И что такие встречи вообще дают вам? Ну, эти встречи в первую очередь дают понимание для меня, как для государственного чиновника, о тех проблемах, которые существуют среди предпринимательства области. А вопросы, в принципе, достаточно нам известны и понятны. Они касаются в первую очередь упрощения введения отчетности, понимания проведения нами налоговой службы проверочной работы, все тот же единый налог пресловутый потому что ну, существует много толкований разночтений, потому что достаточно свежий законодательный материал но мы максимально стараемся помочь гражданам легально вести бизнес без нарушений. Скажите, пожалуйста, жаловались ли предприниматели, скажем, на не, вот вы говорили о неправомерности, на Безусловно. неправомерность действий представителей налоговой службы, либо там еще какие-то сопутствующие моменты? Безусловно, такие жалобы постоянно поступают, по каждой из них проводится вплоть до служебного расследования. Если устанавливаются виновные лица, они всегда несут соответствующее наказание. Давайте вернемся к вопросу электронных ключей. В мае 2012 года на Днепропетровщине начал работать такой центр. Понятно, с какой целью он создан. Уже есть ли позитивные какие-то результаты в работе этого центра? На сегодняшний день нами выдано, я считаю, мало 600 ключей. Поэтому, пользуясь случаем, призываю предпринимателей, предприятия города Днепропетровской области, оформить эти ключи абсолютно бесплатно и продолжать сотрудничать именно с нашим сертификационным центром. В чем, в чем польза, в чем выгода? В первую очередь это бесплатно абсолютно. Мы постараемся абсолютно всех, кто имеет такие электронные ключи, постепенно перевести на свой центр сертификации их ключи выйдут из по времени. Их срок службы закончится, и мы постараемся абсолютно всех перевести на наш центр сертификации. Мы считаем, что государство должно подобные услуги бесплатно оказывать бизнесу. А euh... Много ли уже получивших? 6? Не более 600, к сожалению. Ну, тут, наверное, и наша есть проблематика. Вот в тех сервисных центрах, которые открываются при налоговых инспекциях области, сейчас мы будем дополнительно открывать. Эти, ну, отделение этого центра сертификации. Для того, чтобы людям, может быть, сейчас не совсем удобно ездить только в одно место. Мы постараемся, чтобы каждый налогоплательщик, придя в свою налоговую службу, имел возможность доступа к этому центру. Ну, в этом, наверное, есть улучшение работы и повышение ну. качества. А, и еще вот практически последний вопрос. Какие у вас дальнейшие а, планы а, по работе налоговой службы Днепропетровской области? Ну, во-первых, мы хотим закончить создание сервисных центров обслуживания налогоплательщиков во всех налоговых инспекциях области. Приглашаю, пользуясь случаем вас, буквально на этой неделе будем открывать в самом крупном районе Бабушкинском такой центр. Эти центры позволят абсолютно избежать очередей, а если и будут какие-то заминки, то люди будут нормально, в нормальных условиях это время проводить. Вообще, конечно, хотелось бы, ну, мы к этому стремимся, у нас будет сервис ⁇ Электронный кабинет налогоплательщика ⁇ То есть мы хотим все-таки свести на минимум общение налогоплательщика и налоговой службы. То есть, опять же, компьютер, интернет, ты зашел в свой личный кабинет и у тебя есть полная информация по уплате налогов, по нарушению налогового законодательства. Ты можешь задать вопрос непосредственно как налогоплательщик. То есть это будет всеобъемлющий электронный сервис, который позволит вообще не являться в налоговой службе. А вот скажите, пожалуйста, существуют ли какие-то курсы при налоговой службе? Какие-то, может быть, тренинги и так далее? Какие-то обучающие программки небольшие? Нет, для ну, ну это, это рассчитано на среднего обывателя, тот, кто общается с компьютером, а у нас все предприниматели прекрасно владеют компьютерами. Пожалуйста, ну, а, ну насколько на, на, на а вот вы внимательно относитесь а, к своему сервису онлайн. А, иногда бывает в некоторых компаниях а, очень часто не обновляют информацию, и иногда достучаться очень тяжело. Как вы а, в этом смысле работаете? А, дело в том, что наши серверы все находятся в Киеве, а, там идет регулярно их обновление. И я думаю, наша система будет одной из лучших в стране по своему качеству. Спасибо большое вам за конструктивный диалог. Эфир нашей программы уже подходит к концу. Я благодарю вас. За внімання ефір програми погляд вичерпано. Сьогодні гостем нашої студії був голова Державної податкової служби у Дніпропетровській області Вадим Куслій. Ми говорили про стратегію реформування податкової та про подальші зміни в її роботі. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі багато цікавого. Залишайтеся з 34 четвертим.